Детка, ты любишь рваные джинсы. Как делишки, ребятишки, и с вами снова я, и добро пожаловать в Minecraft Pocket Edition. И да, ребята, вы увидели, что у меня новое интро, и это да. Ну ладно, а мы сегодня построим с вами камин в стиле хай-тек. И да, ребята, у нас может скоро уже даже 50 подписчиков, и я устрою видео и конкурс с победителями. И да, ребята, все условия будут в следующем видео. Ну а мы начинаем. Выкапываем яму 1 на 3. Устанавливаем липкие поршни, чтобы они смотрели вверх. Вот. Дальше устанавливаем камушек. Красивый такой камушек. Вокруг надо все это, вместе мы живем вокруг, жовку под одну из моих мы это песен. обустраиваем квартал. Ну-ка, даже без пластика. Так. Дальше. Вот. И делаем стенку высотой 6 блоков. Ну, я предлагаю пока так сделать, чтобы... Все-таки надо построить механизм, и он довольно иногда бывает пафосно. Но это Бегут мурашки для по слова. коже. И он очень даже интересный, скажу честно. И довольно классно. Так, берем, устанавливаем сюда кнопку. Вот ставим. Для того, чтобы идею ставим и устанавливаем сюда кнопку. Это будет, который выключать, то есть тушит наш бомбас, то есть механизм. Он будет тушить. Для этого мы делаем вот так. И то есть при нажатии кнопки будет тушиться огонь. Теперь ставим вот тут вот блок, ну или тут хотя бы, и давайте проверим, работает ли. Работает все. Теперь устанавливаем 3 раздатчика на шифте, потому что последний сложнее. И давайте удалим вот эти блоки и проведем к ним редстоун. Используя синюю терракоту, проведем редстоун. Вот так. Все. Немного на Детка, ты любишь рваные джинсы. Мы попадаем еще на вот эту линию редстоуна. Ты любишь рваные И это плохо. Поэтому мы проведем редстоун по-другому. Чтобы не попадать на эти линии. Ну, хотя, если это способ, наверное, мы проведем этот редстоун по-другому. Поэтому из-за этого придется здесь редстоун по-другому делать. Так? Любимые кроссовки топчут с тобой вместе. Мы жуем мятную жовку под одну из моих песен. Детка, ты любишь рваные джинсы. Очень рваные джинсы. Детка, ты любишь рваные джинсы. Теперь давайте возьмем вместо раздатчик стеклянную панель. Ну и смотрите, что у меня в инвентаре. Это переплавлял ботинки. Ну ладно. Теперь давайте полностью закроем эту стенку. Я торчу на тебе, ведь я этого хочу, и ты тоже. Бегут мурашки по коже.
Глаза Вот так. стекляшки, в стакане газировка. Ну что, кстати, поделитесь этим видео со своими друзьями. Им это, наверное, может даже чертовски понравится. Так что не жалейте своих сил. В ВК, например, в моей группе будет ссылочка, ссылку на которую на группу я оставлю в описании. Также, чтобы добавиться ко мне в друзья, ссылочка тоже будет в описании. И да, ребята, в инстаграме я тоже ссылочку оставлю. Не знаю почему, но надо оставить. Здесь давайте мы уберем, так как это стиль хай-тек. Как же здесь без ступенек пройтись? И давайте вот так вот заделаем. Вот типа вот такой вытяжки. И полублоками. Ну или блоками можем дальше. Так, раз. Заделаем. Ну и вот такой у нас механизм. Нажимаем сюда, чтобы включить, сюда, чтобы выключить. И сейчас давайте мы возьмем 3 огнива. Ну, огнево, как еще некоторые называют. И вложим в раздатчики. Ну и давайте проверять наш механизм для работы. Все, наш камин работает. И да, ребята, наш камин готов. Ну, здесь вы закроете все сами, но есть один прикол. И все-таки очень часто заканчивается огнем. Ну и это даже сложно, постоянно надо выполнять. Ну, чтобы это не делать, можно использовать ворон. Да-да, вы не ослышали, ворон. Тогда надо провести редстоун. Немножечко по-другому. Он должен быть так. И вот так. Ну, получается, смотрите. То есть он должен снова охватывать, но по-другому немножко. Вот так. Зачем? Я сам не знаю зачем, но ладно. Короче, нам надо подвести воронки. Ну, конечно, вы понимаете, что это сложно. Да. И все-таки из-за вот этого. Но мы, может, даже сделаем и по-другому. Вот так. Поставим синюю тройку, чтобы подсветить кнопку. Вот почему редстоун по-другому делать. И это удалив. Здесь ставим здесь блок и устанавливаем. Дальше расчищаем здесь все. Вот. Устанавливаем, конечно же, вороночки. Вороночки всем нужны. Они всегда пригодятся. Так, берем, становимся на Shift. Так. Теперь устанавливаем сундучки. Хотя можно и рельсы проложить, сундуки установить. Берем 2 обычных сундука и 1 сундук ловушки, потому что чтобы они не соединялись. И вот так вкладываем. Сюда, конечно же, мы влаживаем наши огнивы. Итак, мы про запас вкладываем. И все, давайте мы по 3 огнива положим в сундуки. И все через воронки быстренько окажется
сундука Любимые лазить. кроссовки топчут с тобой вместе. Мы жуем мятную Ну и жовтку все, под вот все у одну нас из моих поместилось. песен. Наши вороночки, и все работает. Джинсы, Вот стул. очень рваные джинсы. Детка, ты любишь рваные джинсы. Очень рваные джинсы. Давайте расскажем на по-другому, потому что непонятно, что произошло. Рваные джинсы. Вообще непонятно. Девочка, чупа-чупс, Всё перегазировка правильно. чувств. Я торчу Механизм на должен тебе, работать. ведь я этого хочу, и ты тоже. Бегут Класс. мурашки по коже. Глаза стекляшки, в стакане газировка с ягодным сиропом. У нас передозировка. Не звоните копам, в стакане газировка с ягодным сиропом. У нас передозировка. Не звоните Так. копам. Детка, ты любишь рваные джинсы. И делаем Очень рваные джинсы. Детка, ты любишь рваные джинсы. все работает. Раздатчики ничего не попадают. Поэтому я показал такую ошибку. Конечно, то, что вы подумали, что я такой не умею, конечно, да. Я сейчас все быстренько исправлю. Так, и каждый он должен работать. Но под такими условиями он работать не будет. Ну, вот сейчас быстро можем редстоуном соединить. Так. Эти два раздатчика работать тоже будут. Вот так. Раздатчики не пустые. Подождите. Может, это влияние ворот? Ну даже работать должен. Детка, ты любишь Понятно. рваные джинсы. Очень Все-таки рваные джинсы. расскажу вам то, что у нас Ты любишь получилось. рваные джинсы. Раздатчики, Очень рваные джинсы. они, конечно, понятное дело, Глаза твои работают, но любила загружать вокруг нас огнево всего лишь придется нам скелеты. самим. Я хочу Потому тебя что даже одетой. Быть такие уж такими, многие раздатчики. Ну, получается, мы уже с вами достигли этой ошибки. И каждый раз, когда мы будем правильно проводить стол, Если мы на тусу, раздатчики не работают. кроссовки, Ну, а на этом видео оканчивается. Всем спасибо за просмотр. Всем одну из моих песен. Детка, ты любишь рваные джинсы.